А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что он такой. Динарик. Класс. Такая вот находочка. Такой вот динарик. Походу, алюмисентный, бо слабенький был. Я протру протруй получа, покажу, что вон и за монет. Такий вот динарик выдал. Вот находочка. Такий вот динаричек. С одной стороны. Такие вот с другой. Хорошо. А Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Сейчас будем думать, что у нас. Такие. Походу хрестик серебряный. Обломыш. От хрестика это точно. Горшка на моей. Да, серебро, все, проба стоит. 84 Н.А. Такая вот находочка. Такие вот Ну шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем делать, что оно такие. Походу советы какие-то. Да, советы. Ранний. Десять копеечек. Тысяча девятьсот пятьдесят. года, походу. Да, 1957 год. Такая вот монеточка. Шо, шукаем дальше. А мне дал вообще одну находочку. Сейчас будем дивиться, что воно такие. Такая вот монеточка. про покажу получше, что у нас за монетка. Такую вот монеточка выдала, одна друга копеечки 1910 года. Товарищка. Такая вот находочка. Хорошо, шукаем дальше. Он а мне дал еще одну находочку. Сейчас потом был такие. Так вот, монеточка. 15 копеечек 1946 года. Так вот, находочка. Хорошо, шукаем дальше. Мне дала еще одну находочку. Это походу, залипуха. Да. Залипуха. Две монеточки. Залипухи. Да, вот находочка. Что тут у нас? Двадцать пять походу шестьдесят первого года. Да, шестьдесят первого. одна монетка. 20 копеечек 61-го а друга. Монетка. Такая вот находочка. Хорошо, шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем делиться, что у нас. Две копеечки. Походу. Шукаем да. А мне дал вообще одну находочку Сейчас будем дивиться, что он за монетка СССР Три копейки 1952 года шукаем дальше. А мне дал еще одну находочку. Сейчас будем делать что они такие. Пять копеечек походу. Советов. Да, коп. А вот эти понятно. Тридцатый. Такая вот монеточка. Все. Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Я еще похожу трохи, уже темнит, начинает на камеру ничего не видно. И что прямо сверху лежало там дивиться, что у нас монетка. Походу три копеечки советик. Три копеечки 1924 года. Такая вот находочка. Шо, шукаем дальше. Що, п'ємі того нашого копа? Що-то трохи знайшли Копали по поселенням. В основному советські монети, трохи царків знайшли, трохи всяких украшень по брикушу, по Київській Русі, Динаріка, хрестика Ну а зараз все по порядку. Що ми понаходили? Такая вот штучка с железами, понятно. Так. Две наши ходячки. 25 копеек, 10 копеек. Так. Такая вот штука, на персточках. Такие вот че значок колось булч что то она того, вот штучка так такие вот перстенечки колысь такие вот колечко непонятно вперед перстеняшек Поздний советик, 5 копеечек, 61 год. Так. Цель 20 коп тоже 61 год. Цей залипухи. Шестого эточина десять к пятьдесят четвертого. 20 коп, тоже какие-то ранние санятики. так 20 коп, 60

и шестьдесят год, так. 2 копеечки, сорок шестой год, двадцать коп, шестьдесят первый год, тоже залипухи, двадцать коп, пятьдесят пятый год. Другий год, Еще толчок, Так. Пять коп 38 год. Так, три копеечки пятьдесят четвертого года. десять куб пятьдесят седьмой год так Катюхина копеечка тысяча семьсот пятьдесят девятого года вот находочка так, две копеечки. 1811 года. Это у нас деньга, наверное. Да, деньга. Какая вот находочка. вообще что-то непонятно что монетка ну какая-то сейчас так Николаевская одна другая копеечки потрось как под убыта тупо под убыта сейчас дырка кто дырку шамана так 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 Такая вот штучка одна. Тоже сейчас какое-то украшение, походу. Такая вот штучка другая. Такая вот штучка. То ли пуговка, то ли гвоздное шоу у него было. Похоже, еще одна. Такие так, вот что-то, наподобие сердечки. Так, то ли Сережка, то ли Боря, узнаешь, что тоже. Такая находочка. Застежечка. Базушка. Такая вот находочка. Так, то ли лунница, то ли кулончик какие-то. Эндель от застежки серебро сделаны. Канаходочка была. Так. Тоже серебряная шута, то ли ручка от салты, то ли познаешь. Так, такие вот хрестища. плюс семь восемьдесят четыре стоит так десять копеечек тысяча девятьсот двадцать пятого года такая вот находочка раз десять копеечек тысяча девятьсот двадцать пятого года 20 копеечек 25 -го года какая находочка потом польский солид походу такие вот подубытонькие я уже думал что серебряк что серебря никогда было. Херена польському монету туда вот три так иллюмисентного Динарика такого -то. обалденного хрестечка. Походу польского. Порядочком солидатого подобитого нашел. Такие вот с молитвами. По-старославянски написано. Такие вот чудо-хрестечек. Будем прощаться. Увидимся на следующем укладе.